Дорогие друзья, рад вас приветствовать. Вот наш собранный камин, гриль-камин Габион. Он уже закончен. А сейчас вернемся немножко назад и будем показывать, как он собирался, какие были нюансы. Его вот только что помыли весь. После укладки камней это обязательно нужно делать. Будем сейчас продолжать вторую часть монтажа. Мы остановились тогда на сетке и на первой укладке камней. Я тут решил немножко отойти от серийной части, как делается у нас. Сейчас объясню, что именно. Задняя часть идет вот с такой цельной сетки, если вот там ее видно на камеру. То есть это полностью задняя часть, она встает вот сюда до самого верха. Вот так вот. Но так как на камеру очень плохо можно продемонстрировать все перетяжки, затяжки, в которых есть небольшие нюансы, я решил сделать вот такими секциями небольшими. У меня уже были с других объектов остатки эти. И таким образом будет видно, как идут перетяжки. Смотрите, перетяжки должны быть приблизительно 30-20 сантиметров и высоту через каждые две секции. Вот. Раз секция, два секция. То есть первая перетяжка идет здесь, вторая здесь, третья тут и так далее. Соответственно, вот эта перетяжка сейчас спустится вниз. И вот эти вот. Их сейчас камушки надо будет убрать и вниз спустить. И получается шаг примерно между ними 30 сантиметров и высота 2 секции. И вот так оно должно идти везде до самого конца. Вот. Этот камин я сейчас собираю полностью сам, своими руками, один, без помощи кого-то. Хочу продемонстрировать, что это на самом деле очень несложный такой конструктор. Вот. Тут все заранее есть. Так, для перетяжек используется проволока оцинкованная 2,5 мм. Она у нас в комплекте идет. Единственное, что нужно самим ее нарезать. Нарезается она обычными кусачками, ничего сложного в этом нет. Вот. Все остальные метизы и крепежи уже готовые, их только надо будет прикручивать. Вот. Сейчас буду закладывать эту часть и следующую секцию подготавливать и вам снимать. Теперь вот так это выглядит с фасада все. Уже, кстати, уложили вовнутрь все нужные элементы. Вот. И сейчас приступаем к следующему уровню затяжек. Здесь у нас есть момент. На вот этих ребрах тепловыводящих есть отверстия. И в данном случае сетка крепится в эти отверстия на ребрах. Вот. Здесь, соответственно, вот там. Вот. На этом уровне достаточно вот этого количества. То есть у нас тоже высота получается 2 секции. И в данном случае тут достаточно 4 затяжки. Вот эти элементы у нас идут через 2 уровня тоже. Заложили каминную топку полностью. Поставили еще один ряд сетки. И обратим внимание на затяжки. В данном случае они крепятся к дымоходу в 2 местах. Вот так и вот так. Потом идут также затяжки вот здесь, к лицевой части. Вот туда. Это обязательно. Это обязательно для того, чтобы лицевую сторону потом не стало выпирать, как у нас было в самом первом камине. Вот. Здесь особенностей каких-то прям таких при укладке топки нету, кроме одной.
нужно обязательно камни, которые пойдут вдоль между ребер тепловыводящих, укладывать так, чтобы они были к топке не гранью, а углом. То есть, чтобы не было максимального прилегания. Вот, для того, чтобы у вас топочка служила дольше. Так, в передней части здесь тоже идет затяжка. А это вот про который я говорю. Вот таким образом подходит сюда. Сейчас сфокусируется. Вот у нас получается остается только вот эта кассета с камнями. Стенку мы уже начали разбирать. Она будет зашита здесь другим материалом. Еще раз повторюсь, вот эти края, они будут закрыты, вот эти, имитацией бруса. Вот эта купель, которая здесь стоит, она уже, можно сказать, у другого хозяина. Скоро отсюда она переедет. Я в купелях лично для себя немного разочаровался, потому что за ними есть особенный уход. Она туда еще вниз идет сантиметров на 40. Вот. И понял, что мне нужен только банный чан. Вот так у нас получилось. В данном случае стоит на сваях основание. Вот такой классный гриль-камин получилось собрать у меня за 2 вечера. Я собирал его своими руками, один, без помощи кого-то. Теперь сможем снимать дальше видео и показывать, как на нем можно что-либо готовить вкусное. Это могут быть мясные, рыбные блюда, запеченные овощи и так далее. На сегодняшний день его сейчас нужно обязательно обжечь, чтобы та краска, которая есть, она уже не была вредной для приготовления пищи, и соответственно она спеклась. Это обязательно нужно делать. То есть будет контрольная растопка, и после этого будет уже серия выпусков непосредственно с приготовлением всяких интересных вкусных блюд. Все, с вами был Макс Печнов. Подписывайтесь на канал, будете узнавать всегда все, что-то новое, связанное с банной тематикой и с приготовлением вот таких вот интересных штук. Все, всем пока!